І на останок трошки мілітарної тематики, все-таки будемо говорити з Юрієм Бірюковим, радником президента України. Добрий вечір. Тобі, Хочемо торкнутися насамперед теми, яка вспливла цього минулого тижня. Про іде... після того, як пана Ваков заявив, що все-таки потрібно переходити на контрактну армію. Ідея ця, м'яко кажучи, не нова для України. Угу. План перший здається, може і не перший, навіть а такий серйозний, був державний переход у 2008 році, по моєму, якщо мені пам'ять не зраджує на контрактну армію, мали скоротити до 200 тисяч. Збройні сили, я навіть нагадаю, хтось може забув у 2013 році. Першого жовтня рапортували, що це останній призов до Верховної Ради до Збройних Сил України. І вже в нас буде контракт. більше того, тодішній міністр оборони, а тепер утікач Лебідів, заявив, що вже і так 60% контрактників, так що в нас по факту вже високопрофесійна і непогана армія, тому навіть не зрозуміло, чому осталось mm -hmm. это что осталось и не было кому воевать да но там не 200 тысяч сокращались до 145 тысяч в итоге и никто же не против давайте всю армию перейдем на контракт дайте денег все очень просто сейчас это технически невозможно финансово невозможно если кто-то подзабыл, то бюджет Министерства обороны в этом году живыми деньгами 40 миллиардов там с хвостиком. Не 44,6, как многие вот любят говорить, а 40 миллиардов. Потому что 4 с лишним миллиарда это не деньги, это госгарантии, под использование которых никто не прописал никакие инструкции. Кабмин до сих пор не разработал механизм применения, поэтому 40 миллиардов. Так вот, из этих 40 миллиардов, 19 миллиардов – это фонд заработной платы. А мы сейчас там, господин Аваков заявил, давайте переводить армию на контракт. Давайте. Только дайте еще миллиардов 40. Тогда можно говорить о переводе армии на контракт. 40 миллиардов гривен – это где-то в районе, там, ну, Зрубша 2 мільярди доларів, правильно? Менше менше, менше 2 мільярдів, угу. там 1,9-1,8, щось таке. Та це я зараз собі калькулятор А, Якщо згадати дискусії ще справді 2008 року, тоді ж теж рахували, скільки це має обійтися, тоді мільярд десь приблизно взагалі 125 двадцять мільйонів доларів. Mm -hmm. З порахунку на 8 доларів 8 гривень за долар yeah. було фінансування армії. Воно було справді нікчемним, mm -hmm. але експерти казали, що як мінімум потрібно якраз таки в 10 разів більше. Ми зараз маємо навіть більше але у нас війна, і у нас армія та, виросла та. до 250 тисяч. И опять же, не забываем, мой любимый печальный пример, 79-я аэромобильная бригада в 2008 году по штату, у них были только УАЗики, у них не было ни одного бронетранспортера. Когда начинались крымские события, вот конец февраля 2014 года, вот тогда впервые 79-я бригада получила бронетехнику, бронетранспортеры. Часть из которых сгорела, часть из которых безнадежно поломалась, нужно восстанавливать теперь парк техники. Тем же десантникам добавляют дивизионные реактивные системы залпового огня. Они не берутся на ровном месте. Добавляют танки. Ремонт и восстановление каждого танка стоит почти 6 миллионов гривен. Вот посчитайте хотя бы только на десантников, на 5 бригад, сколько нужно денег для того, чтобы только восстановить. Это не новые танки, это восстановленные, слава богу, у нас есть запас этих танков, есть запас двигателей. И все упрется в деньги. То есть контракт упрется в деньги. Потому что текущая заработная плата, опять же, военнослужащего, контрактника-солдата, ну, 2,5-3 тысячи гривен. Да, за счет АТО, за счет надбавок, за счет всего они получают 7 тысяч гривен. Это десантники, у которых еще отдельно десантная надбавка. Обычная мотопехота получает меньше. Да кто пойдет на пятилетний контракт или на трехлетний контракт на заработную плату в 3000 гривен? Само тут я и побачу какой-то парадокс, потому что в пана это как раз выход, у в нас плану проходит хвиля мобилизации. Uh угу. И поэтому давайте сделаем просто контракт, и все сами пойдут. А это означает, что нужно заплатить, запропоновать пропонувать совсем меньше. Совершенно верно. Более того, вот сегодня было совещание Кабинета Министров, да? не называя фамилий. Один политический деятель озвучил идею, хорошо, давайте платить контракт 10 тысяч гривен, там 8-10 тысяч гривен, но не будем платить премию за участие в АТО. А кого мы пытаемся обмануть постоянно, но если нет денег, а все это прекрасно понимают, что денег у нас на это нет то зачем изобретать механизм, делать вид, что мы будем платить 8 тысяч гривен, но при этом обманем всех не контрактников, а мы не в состоянии и ни у кого нет стопроцентной контрактной армии. Германия страна куда более обеспеченная, чем Украина, у них нет стопроцентной контрактной армии. Прибалтийские страны вот сейчас подошли к тому, что да, у них были маленькие крошечные контрактные армии, с учетом того, что они пользовались ВВС всего Альянса, противовоздушных Обороны всего Альянса. Колько тысяч было. А, да, а теперь они встали перед проблемой, что им нужно восстанавливать призыв. А, вспомним США, да, то есть там ситуация вот более контрактная. Но когда Штаты начали участвовать а, в Ираке и в Афганистане, они встали перед вопросом, опять же, что им не хватает людей. Они начали массово набирать а, новых рекрутов. И потом получили проблему с организованной преступностью, потому что в их ряды, в ряды вооруженных сил США, тогда организованная преступность, особенно славились рокеры, эти, мотобайкеры, mm -hmm. они туда специально отправили несколько тысяч человек на контракт, для того, чтобы получить оружие, для того, чтобы получить определенные знания там и так далее. Контракт не панацея. Мы очень хотим контрактную армию. Но в любом случае нужно понимать, что Россия, она ведь никуда не денется через 5 лет, через 10 лет, через 20 лет. У нас, к сожалению, это проклятие будет нашим соседом на всю нашу жизнь. И нам нужно сделать так, чтобы большая часть мужского населения страны понимала, с какой стороны автомат, по крайней мере, стреляет. Для этого нам нужно восстанавливать призыв, он восстановлен. Нам нужно сейчас продолжать мобилизацию, потому что удерживать российскую армию мы можем только вот таким большим контингентом, который в зоне АТО. И набрать сейчас 100 тысяч контрактников мы не наберем на эти условия. Давайте им предложим 10 тысяч гривен плюс отошную премию, плюс гарантированно квартиру и так далее. Я вас уверяю, будут стоять очереди. Но мы же это не предлагаем, мы просто констатируем, давайте наберем контрактников. Как? А сколько это приблизно? Если, 100... если 10 тысяч плюс все контракты плюс квартиры? Ну, сейчас контрактник, да. то есть всего сейчас у нас контрактников, по-моему, что-то 50 с чем-то тысяч вот, в вооруженных силах. Цены бишь были издательские, или... Может, а, это везде всех. Где-то больше контрактников, где-то меньше. В ВДВ, поскольку они считались всегда частями быстрого реагирования, там всегда процент контрактников был больше. Там костяк контрактников был изначально. Сейчас, опять же, за счет ну, резкого увеличения численности эта пропорция сбилась. Если мы говорим, сколько стоит контрактник в месяц, то я тут затрудняюсь посчитать, потому что контрактник потребует ведь не только хорошую заработную плату, под него должно быть совершенно другое вещевое обеспечение. Это не обеспечивать по десятой нашей норме мобилизованных. Два камуфляжа на год, и то выдается они а не, не два, а выдается один на полгода. И как бойцу постираться, ведь никто же не задумывается. А контрактник начнет крутить носом и говорит: Извините, я на контракте, у меня тут пункт в контракте, который гарантирует мне. Контрактник потребует квартиру. Вот нам в этом году, вот Министерство обороны, выделили миллиард гривен на приобретение квартир. А при этом так запутали всю механику покупки квартир, что физически то есть деньги лежат на счету, а купить квартиру не можем. Uh -huh. Ну и так далее. То есть там нюансов, к сожалению, в этом бюрократическом болоте. То есть такое ощущение, что последние года-три кто-то специально расставлял какой-то вот лабиринт, причем этот лабиринт заминированный, по вот преодолению вот таких бюрократических препятствий. Ну, уже сколько? Больше року война, и, может, уже пора, пора прочистить эти все бюрократичные лабиринты. И сделать Большая часть конечно. этих лабиринтов выбирается в Верховную Раду Украины. Mm -hmm. Вот Министерство обороны, по крайней мере, там наш круг людей, наша команда, мы не помним, когда у нас был последний выходной. А где сейчас Верховная Рада? На каникулах. Mm -hmm. Отже, контракт на армию Хорошая идея, просто у нас на это сейчас нет денег, тем не менее у нас есть... К этому нужно идти, у... но под это нужны деньги. Тоди для чего, извините, эта тема поднимается? Сегодня? А выборы на носу. Угу. А, ну, любая политическая сила, которая сейчас в конце лета, начале осени оседлает конячку, а давайте отменим призыв, угу. ведь для многих призыв это там а, невозможность, там не знаю, реализовать свой гражданский долг, а страшная, ужасная кара, и вот они там от нее откупаются, отмазываются, а тут выходит политическая сила, которая начинает рассказывать, что все это плохо, нужно отменить мобилизацию. Есть такие специальные потенциальные киборги, им только дай пострелять, и они пойдут и будут за вас все делать, а вы себе отдыхаете. Ну, Окей, я понимаю, да. Но, но это немного безответственно, если это говорит премьер-министр, он же знает, сколько это стоит. Нет, вот он в пятницу поручил министру обороны посчитать, сколько же это будет стоить. Сегодня ему доложили приблизительно, сколько это будет стоить. По-моему, вопрос, вопрос уже снят. А сколько это было а, Ну там за 100 миллиардов в год нужно для того, чтобы иметь контрактную армию, где пропорция контрактников сохраняется 60-40. А при нами контрактная армия бы развязала, не развязала, например, добровольчие эти все батальоны, можно было бы какой-то их статус легализовать, или это одно и Окей, добровольческие батальоны, сколько это людей? Я, я не знаю, что Вот, краще. никто не знает толком. Не знает. Да, а, могу сказать, что Он в армии... бы всюду и они сейчас на порядку. Да, да, но в армии добровольцев, именно в вооруженных силах Украины, десятки тысяч. Да, только за первые полгода, вот эту цифру хорошо помню, за первые полгода армия на контракт взяла больше 6 тысяч добровольцев. Это мы не говорим сейчас о добровольцах, которые приходят в военкомат, мобилизуются, идут на год. Uh -huh. Я говорю о тех, кто пришел на контракт. Причем из этих 6 тысяч а, очень небольшая часть а, подписала краткосрочный так называемый контракт, а большая часть осознанно пошли на пятилетний случай с офицерами и трехлетний случай с солдатами-старшинами. Так что, как бы... Я не отрицаю, не уменьшаю важность добровольцев как добровольческих батальонов по состоянию на год назад. Вот когда у нас не было вменяемого штата войны в вооруженных силах, и тогда судорожно искали любой инструмент. Нашли инструмент вот эти спецбатальоны МВД, потом нашли инструмент батальона территориальной обороны. Но потом стало вопрос в том, что с этим всем нужно навести порядок. И батальоны территориальной обороны были переданы в обычные бригады, были увеличены численные составы бригад, были созданы дополнительные батальоны в бригадах ВДВ во всех ну и сейчас соотношение добровольцев вот в этих, по сути, сейчас на слуху, на слуху, не знаю, может быть их больше, но на слуху два батальона МВД. Ну, один полк, вот Азов, и батальон Донбасс, который по численному составу сейчас не тянет на батальон. И у нас есть еще один батальон Донбасс в вооруженных силах. Это там 46 или 48 отдельный штурмовой батальон Донбасс в ВСУ, куда перешли часть бойцов батальона Донбасс. В общем, это все очень запутано. Ну, там батальон СДС 500-600 особого Да. Там да. меньше. Ну, да. В Донбассе меньше точно. но есть ДУК. Сколько? Я не знаю. Никто не знает. А ми говоримо от десятках, батальйонах там. 11-й батальйон, 13-й батальйон. Навіть події в Мукачеві показали, що, ну, це трохи проблема, якщо у нас є купа людей зі зброєю, які постійно метають сюди-сюди зі зброєю, знову ж таки, через всю Україну це що являється, там Запобассу і там кудись там Мукачево, та. Я не був от зараз ніяк зв'язаний з этими событиями на заході України, можу только сказать, что в октябре-ноябре когда декларировалось, что седьмой, если не изменяет память, батальон ДУК ПС в Песках и в Донецком аэропорту, в общей сложности их там было всегда не больше 140-150 человек. Ну, никак не батальон. Седьмой, это означает, что есть первый, второй, третий, пятый, а, ну, шестый. Участвовали всегда пятый и седьмой. Вот как-то так получилось. Все остальные имеют статус резервного батальона. Вот в моем родном Николаеве тоже есть батальон ДУК ПС, по-моему, Там чоловік 20. Так, от. Що відбувається? Що за історія все таки з Широкіном? Чому стільки виявилося противників цієї ідеї зробити там демілітаризовану зону? Я знаю, що наскільки я розумію, є в планах, зокрема, президента зробити щось подібне біля аеропорту. А... По Широкіна. перше, самого Широкіна не существує. Ну, вже не существує, уви, к сожалению. И с военной точки зрения, вот насколько мне специалисты показывали по картам и очень подробно объясняли, как и что, Широкина никогда особо не представляла, в принципе, военной, с военной точки зрения никакой ценности. А, звучали oh, hey, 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 hey. фразы о том, что мы взяли под контроль Широкина, чтобы не допустить обстрела в Мариуполе yeah. градами. Да, только сепаратисты пользуются сейчас уже достаточно активно системами Торнадо-Г. Это модифицированный БМ-21 с дальностью стрельбы до 40 километров. А это означает, что Широкина, которая там 17-18 километров, уже, ну, если есть система, которая стреляет на 40 километров то какой смысл? Много говорили, что Широкин ⁇ это дорога на Мариуполь для вторжения. Но э, ни один военный мне не сказал, что это вменяемая идея идти вдоль моря, когда нет возможности для маневров в обе стороны. То есть у тебя есть только вот движение вперед и движение, если смотреть со стороны Новоазовка, движение вправо. Но вправо там высоты, которые контролируются вооруженными силами Украины. То есть это, по сути, загнать себя в туннель, это а, очень похоже да. на то, что было в Литковке минулого года да, с нашими сборными силами, да. когда они пытались пройти вдоль кордона. Совершенно верно. Это вот как раз 79-я мобильная бригада, 72-я механизированная бригада, 55 пятая, по-моему, артиллерийская, когда они пошли вдоль узенькой полосочки, не имея свободы для маневров вправо-влево, но никто тогда, год назад, не думал, что Россия отважится стрелять со своей территории открыто, а потом вторгаться открыто. То есть Россия каждый раз повышала ставки вот в этой вот бешеной фантасмагории, как бы. Вот то же самое под Широкино. Там есть населенные пункты, через которые открывается заход на Мариуполь, находящийся севернее, намного севернее широкина Но, как бы, насчет них почему-то никто не устраивает истерики. широкина стало таким певным символом, напомню, после обстрела была вся такая вичайдушная, как бы, вылазка, контратака, его взяли угу. под контроль, поставили прапор, все все дуже надыхнуло. Да, но при этом у нас и после этого были, в общем-то, славные страницы в истории тех же вооруженных сил. Достаточно вспомнить Маринку. Сколько было криков, что Маринку сдают, что Маринка – это дорога дальше, что это открывается трасса чуть ли не до самого Днепропетровска. Но вот в Маринке действительно сепаратисты крепко попытались сунуться. И крепко получили ответ. Причем ну, практически молниеносно. Широкіно mm -hmm. наскільки залишиться ця територія теж під контролем у випадку, якщо буде прорився таки з цього боку? Тобто я маю на увазі, чи це є висота, чи що відбувається з висотами які навколо? Наскільки це все ну із тих частей ворожоних сил України, з якими я знаком лічно? Там 79-та аеромобільна бригада в повному составі: три батальйони плюс вся артилерія. Там... Это саур это Красный Лиман, это Донецкий аэропорт, это Дебальцево, ну куда уж. А, и бригада морской пехоты. Ну, це, це, це свежий, свежий. Опять же, нет, там есть часть мобилизованных, но там есть те, кто воюет, начиная с августа месяца прошлого года. Так всем, в, в любых вооруженных силах есть часть третьей волны мобилизации, четвертой, пятой. Везде есть свежие, да. Но это не означает, что кадровый состав офицеров тех же, это вот только сейчас призваны. Нет. Бригада морской пехоты, ну, бригада береговой обороны экипирована более чем хорошо. Там только вот тепловизоры привезли там, два дня, два или три дня назад в количестве, измеряющемся там многими десятками. Мой коллега, волонтер Виталий Денега ездил туда с двумя тепловизорами, потом написал пост о том, что вот что же такое, я привез два тепловизора, а мне говорят спасибо, но у нас здесь более чем достаточно. Ну, там есть мой, в я пришел добровольцем, открыл книжку темницу, хороший знакомый, и он тоже написал про это буквально сегодня, что есть уже тепловизоры, они очень сильно полегшили жизнь, поскольку да. до прямой видимости в вночі может подходить ворог, и тепловизоры решают питание Там десятки эти в тепловизоры привезли, они получили, ну, достаточно большое количество техники. Я не скажу, что она новая, у нас вообще новой техники очень мало в войсках. Но хамерочки эти, ну, в принципе, хорошие мобильные юркие машины, и куда лучше чем там БТР-70, который там на двух бензиновых двигателях, вечно не работающих, или БРД. Uh -huh. а, у них есть танковая рота, у них есть артиллерия. Рядом 79-ка, которая ну, в плане артиллерии сейчас упакована выше крыши. Там реально, вот я был там неделю назад. Mm -hmm. Это я не то, что я там читаю в интернете, я там был на прошлых выходных. Mm -hmm. Там проезжая в расположение нашего там, батальона, мы там через многие населенные пункты проезжали, там везде наши войска стоят. Я, другого, там, там, я такой концентрации вооруженных сил вот в одной конкретной точке пространства, вот в районе Мангуша а, и Мариуполя, вот, вот весь этот сегмент. Это не военная тайна, это везде там, везде стоят Наши войска. Почему-то багато розмов про те, що забирають, наприклад, Азов, відкривають, прохід. це теж політика, це вибори, щось? А, ну, Так сложилось, що Вооруженные силы ну, не очень, к сожалению или к счастью, я не знаю, представлены в Facebook и в прочих сериях массовая информация. А вот эти батальйоны, ну, вот значительно проявляют вот именно там. К сожалению, ну ситуация, по-моему, на мой взгляд, ситуация абсолютно искусственная. Их отводят, они должны выполнить, они штатные батальоны министерства внутренних дел. Они получили приказ, ну так выполняйте его. И широкий, ну то есть идея в том, что там будут стоять у монахачки стационарный пункт, среди всех разрушенных бундинки посередине, и там будут представники келькокостерин. Угу, наверное, да. Я честно, я вот не совсем разбираюсь в деталях демилитаризации самого этого Широкина. Я знаю, что самоходные артиллерийские установки 2С1 ездят достаточно шустро. Танки наши тоже ездят достаточно шустро. Поэтому даже если где-то что-то там шевельнется, как вот было под Маринкой, ну, Пройдет 20-30 минут, час, и включится ответка на всю катушку. Это мы сейчас про военный да? момент. А что нам дается в политическом плане все-таки то, что мы там стал Честно, не знаю. Момент. Вот просто не знаю. Это не, просто не ваша не моя, не моя компетенция. Я знаю, что... Ну, скажем так, я знаю, что вооруженные силы Украины сейчас вот в ретроспективе всего этого промежутка времени а, самый мощный сейчас, вот, вот конкретно сейчас. А, потому что у нас еще есть третья волна мобилизации в рядах, а это самая обстрелянная. А, год назад, опять же, не тайна, в зоне АТО в состав вооруженных сил был 23-24 тысячи человек. Сейчас в три раза больше. Я молчу про танки, артиллерию, про все остальное. То есть разница измеряется в разы. Поэтому нам мне... треба больше. Нам всегда нужно больше. Ну, 250 тысяч численность вооруженных сил Украины. Хорошо бы это все были контрактики, но к сожалению нет. Танки Т64, Т72, Т80. Хорошо бы это были бы булаты и оплоты, но к сожалению на это сейчас нет денег. БТР 70 чуть-чуть 80. Хорошо, бо это были тройки четверки БТР, но на это нет денег. Знаєте, що на останок хотіла сказати, цікаво, що якраз в 2008 році військові експерти вони так само казали про те, що у нас плечевна ситуація з боєздатністю армії, але вони робили акцент на авіації і на ППО. Ну, вони... ну ПВО у нас є, е нормальне. А от з авіацією, ну. Все прекрасно знают плачевное состояние с нашей авиацией и безвыходная ситуация. Там дня три назад командующий новый ВВС сказал, что вот в планах покупка там, более 100 боевых самолетов. Но опять же, это миги и сушки. Я догадываюсь, что это скорее всего там списанные самолеты а наших союзников. Хочешь, да, то есть это явно мы не будем покупать в России, которая сама сейчас эти самолеты толком не делает, она только их модернизирует. Ну вот, ну да, опять же, где взять на это деньги, а это сотни миллиардов гривен, увы, я не знаю. Ну а как вы справедливо сказали, у нас в равно нет варианте мы так же иначе будем модернизовать армию. Да, конечно. Мы И... это делаем каждый день. Вот вчера очень порадовала новость, что у нас освоили выпуск 82-миллиметровых минометов. Ура! Потому что ствольного производства в Украине, в принципе, не было. Теперь оно есть. А прошел-то все, в общем-то, там год. Это какие промежные калибры, какие должны будут помогать? 82 мм это основной э, миномет батальонного уровня, по-моему, там называется батальонный миномет. БМ-37 это самый распространенный сейчас вот миномет этого калибра. 82 мм это и он не подпадает под ограничения по минским договоренностям. А ну и на сам же останок, те э, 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 радиолокационные станции выявления, подавления артиллерии, вооружений, которые нам американцы, какие них на озброении перебывают. Mm -hmm. На сколько это под нашу нашей обороноздатности? Им чьих них же надходит, какие их задания? А, ну я знаю только про те 22, по-моему, комплекта, которые передавались в прошлом году у них. А, там очень маленький радиус Да, дней. да. Это а... контреминометни. И сейчас же вот мало продавать какие-то очень серьезные. А, тут действия. не знаю, это наверное грифованная информация, потому что я ее как бы не владею. В відкритому доступі, добре окей, дякую, Юрій Бірюков був у нас радник президента з питань і і міністра оборони з питань відповідно та оборони країни. І зараз ми дякую вам і на